14 февраля. Все ждут свечей, лепестков роз. И я ждала, но встретила этот день в поясе собачьей шерсти. Просто потому, что меня продуло так, что я с утра не смогла встать с кровати. Мужу даже пришлось отпроситься с работы, чтобы помочь с нашей годовалой дочкой. Думала, ну все, романтики капец. Но мой мужчина не промах. Вместо шаблонного поздравления отвез нас с дочкой в наше секретное место. В горах. 15 минут от дома, и ты забываешь обо всем. Воздух пьянит, как шампанское, а закаты не хуже балийских. Мы гуляли, смеялись, обнимались, впитывали момент, а я еще тепло собачьей шерсти. А потом поехали ужинать в наше любимое кафе. Без пафоса, но с ощущением, что это был идеальный день Святого Валентина. Так что, девочки, внимание, новый тренд. Мораль. Иногда лучший романтик – это недорогой ресторан, а свежий воздух, любимые люди и бабушкин поиск, который реально работает. Подписывайся, если тоже ценишь любовь, а не показуху.